Поезда «Ласточка» курсируют по разным маршрутам, но больше всего в Сочинском регионе. Где они и начали свой маршрут. Поезда «Сапсан» курсируют от Москвы в Санкт-Петербург. Поезда «Стриж» и поезда «Аллегро». И на этом у меня заканчивается первая часть выпуска «Скоростные поезда». Всем пока, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. А особенно, если вы хотите продолжение частей «Скоростные поезда», тогда обязательно ставьте лайкосики, подписывайтесь на канал, включайте колокольчик, чтобы не пропускать мои новые видео. И комментируйте каждое видео.